Друзья, всем привет! Вы на канале Стихи Огня. Вот приехали мы на объект на новый строить камин. Во дворе вот такое. Это мангал, ребят. Таких мангалов еще никогда в жизни не видел. Представляете вообще? Вот это уровень, конечно. Вот домик. Будем строить камин. Это наша труба уже. И поддувало будет идти с улицы. Вот у нас труба, друзья. Поддувало одно, там вот другое. Вот. Но спорный вопрос, потому что есть подозрение, что мы не успеем сойтись к трубе до завершения именно вот этого отверстия, поэтому, скорее всего, придется где-то снимать вот тут и уже входить где-то будем вот здесь вот. Вот. Ну, соответственно, это будет первая опора под камин, она будет длинная. Вот, сам камин будет вот здесь посередине с металлической дверкой вот такой вот застеклянной. Вот. Ну, будет под обкладку камнем. Вот. Наша работа чисто забутовка, но тем не менее покажем, расскажем, как это все сделать, собрать. Именно такого проекта с дверкой стеклянной у нас не было. Была с чугунной топкой одна порядовка, если что, кому надо, ищите. Мы в замке, друзья. Это чудеса просто. Присягу рыцарей будем принимать сейчас. Очень серьезно. Ну вот мы начинаем первый ряд. Вообще конструкция будет очень длинная. Чуть больше, чем 3,5 метра в длину. Ну вот здесь будут апостаменты типа. Сам камин, конечно, будет поменьше. Ну что, ребят, вот мы проложили два ряда. Но вот эти два ряда, да, они как таковой для камина не имеют никакого значения, потому что это чисто уже прикол заказчика. Вот сам камин будет вот здесь вот. Вот, в трубу мы, наверное, не успеем войти, придется будет выдалбывать еще. Вот, поддувало у нас с улицы. Одно идет прям в топку снизу, а другое дополнительно идет сразу в трубу. У нас два поддувала будет, вот мы оставляем место для поддувала, и все, здесь завтра уже будем начинать вырисовывать сам камин. И на этом вот наш первый рабочий день подходит к концу. Это целая лежанка Ваньки дурачка получается. Вот еще ряд подняли. И через каждые 3 ряда привязываемся к стене. Ну, это, соответственно, идет поддувало. Но сейчас я его чуть-чуть расширю. Вот под вот эти вот колоснички будут у нас. Извиняюсь, там громко тоже работают ребята. Может, меня плохо слышно, но по-другому никак. Значит, в данном проекте 4-й ряд от пола. Это у нас уже будет дно топки. Здесь будут стоять колосники. Вот, здесь мы вставляем базальтовую вату. Здесь ставим тоже сейчас. Вот. Ну и все, соответственно, дно прокладывается вниз на обычный цементный раствор между кирпичами, на огнеупорную смесь. Дальше все стенки уже пойдут топки только на огнеупорной смеси. Соответственно, топка и облицовка не должны соприкасаться. Вот. Между ними как раз вот мы прокладываем базальтовую вату, не будет перегрев передаваться, вот. И растворчик не так будет вылазить. Ну, на улице в основном я в мангалах их не кладу. В доме, в камине он будет топиться все время, дабы тепло не передавалось, потому что здесь еще чем-то потом будет облицовываться, дабы там от перегрева потом вся эта облицовка не поотваливалась. Здесь не помешает ставить базальтовую вату. Ну что, ребят, второй день подходит к концу, но мы немножко расширили конструкцию. Вот заказчик попросил на пол кирпича, мы разъехались. Вот, все, ставили колосники, базальтовая вата. Вокруг вот топка идет отдельно, облицовка идет отдельно, между ними все базальт, будет топка расширяться, ничего не соприкасается. Все, на этом наш второй день подходит к концу. Ну да, мы начали, видите, первые ряды под расшивочку делать, несмотря на то, что камин будет потом еще облицовываться камнями какими-то. Вот. Но нас попросили этого не делать, чтобы потом лучше прилипал камень, дабы им потом его не шпаклевать, как бы попросили швы не расчищать. Так что красота вся, к сожалению, нарушится. Идет, ребята, 3-й день работы. Вот. Сейчас пока что до зуба все идет без изменений. Внутри топка на огнеупорной смеси.
Вот это все облицовка на черновом растворе. Через каждые 3 ряда привязываемся к стене облицовкой. Топка сама по себе стоит, ни к чему не прикасается абсолютно. Ему захотелось. Вот, то есть это уже у нас получается в принципе как в топке. Если вы делаете из керамики, так делать нельзя. Керамика может перегреться и лопнуть. Вот это поскольку забутовка, она огнеупорная. Здесь я поднял именно на огнеупорной смеси эти 2 ряда. Вот, здесь все на огнеупорной смеси, никуда она не денется. Плюс это все потом еще облицуется на огнеупорный клей. Все это будет стоять. И также вот здесь вот эти апостаменты тоже попросили еще наряд нас приподнять. Ну вот потихоньку растут бока, растет сама топка, ребят. И на вот этой ноте наш 3-й день подходит к концу. У нас начался 4-й день работы, ребят. За счет того, что мы подняли вот здесь 2 ряда еще до топки. Здесь вот на 7-м ряду мы начинаем 1-й ряд из 4 рядов, который у нас будет зуб. 2-й ряд зуба готов, ребят. Ну, вчера был коротенький день, вынуждены были уехать по некоторым причинам. Сегодня на 5-й день. Вот, вчера сделали мало. Мы продолжаем сейчас зуб, да, на каждом ряду перевязываемся. Вот. Ну, и в данный момент мы ломаем подвесы из гипсокартона, можно штамповочкой перевязывать. Вот эту трубу сейчас заложили, и здесь уже только когда мы выйдем в трубе, будем делать новую дырку. Так, ну вот мы вставили дверку, между кирпичом и дверкой вставляется базальтовая вата, садится на нее, потом подрезается. Вот, смотрите, в дверке у нас всего было 2 отверстия, мы насверлили еще по бокам 2 дополнительных и внизу 2, потому что кирпич, дырки, никогда не знаешь, куда попадешь, и вот дабы для надежности конструкции мы еще добавили отверстия. Вот сейчас будем сюда вставлять металлический уголок у нас, то есть перекрывать мы будем не прислонять кирпичом, а сейчас поднимем на определенный уровень здесь, поскольку будет все же облицовываться. Мы сейчас, наверное, сделаем чуть больше шов, вот, положим уголок, и потом на этот уголок уже будем перекрывать именно кирпичом. Сюда, соответственно, тоже между уголком и дверкой проложим сейчас базальтовую вату. Ну вот мы установили нашу дверку. Теперь ложим сверху уголок, между уголком и дверкой базальтовая вата, они не соприкасаются. На сам уголок кирпич прокладываем на огнеупорную смесь. Это будет первое перекрытие. Друзья, ну вот мы ложим 2-й уголок 100-й на огнеупорную смесь, прислоняем к этому уголку, но между ними базальтовая вата, то есть они не впритык под расширение, оно будет и гулять как бы. Вот. Ну и все, сейчас у нас пойдет 4-й ряд зуба, он как раз будет чуть-чуть выше на ряд кирпича над нашим перекрытием и 3 под ним. Вот. Ну смотрите, споров существует просто множество, какой должен быть зуб, откуда он начинается, где он заканчивается. И это бессмысленно как бы спорить, кому-то там что-то доказывать. Вот. И просто здесь, ребят, 2 выхода, оно либо работает, либо не работает. Вот если все работает нормально и оно не дымит, значит это хорошо. А вот если вы там сделали самый фельдеперсовый зуб, понимаете, а оно поддымливает, то тут уже вопрос почему. Вот, ну я думаю, что у нас уже все заработает так, как должно быть, труба нормальная. Вот, единственное, что, конечно, придется долбить где-то дырку входить. Это все пришлось заложить дело, как вы видите. Ну вот смотрите, у нас 4 ряда зуба и дальше просто идет квадрат. И все, с этого квадрата у нас уже ряд над зубом, мы начнем схождение к трубе. Здесь уголки, там даже небольшой просвет видно между базальтовой ватой, ну, уголки немножко кривоватые, но вообще она задавленная. Вот, и смотрите, соответственно, я самим кирпичом я тоже к уголкам не прикасаюсь. Лежат они на огнеупорной смеси под расширение, уголки тоже будут расширяться, не доставая до кирпича. Ну вот, смотрите, мы начинаем схождение с боков. Вот так вот отмечаем, вот эта вот линия идет середина, 6 сантиметров, и вот так вот срезаем. Вот, с боков сейчас 3 рядами, вот. И потом с фасада еще, ну, будет общий 4-й, с фасада 1 ряд. Вот, ну и по идее мы должны будем быть на трубе, по идее. Пока что по нашим расчетам, а там посмотрим. Вот. Ну и, собственно, когда уже выйдем на трубу, опять-таки тут уже вопрос, ставить задвижку или нет. Потому что заказчик хочет, чтобы он был пониже.
А у нас, если мы еще вставляем задвижку, то поедаем еще 2 ряда, как бы. Вот, ну, по факту будем уже решать. Вот, пока что делаем схождение с боков 3 ряда. Уходим. Соответственно, там, где не перевязывается кирпичом, перевязываем либо там штамповкой, либо подвесами для гипсокартона, вот, либо другими какими-то материалами. Ну что, друзья, вот мы сделали по одному ряду с боков. Уже свет выключил, плохо видно, наверное. Ну, вот здесь видно, да? Все, здесь прямо, там тоже пока что прямо. Ну и начинаем сходиться дальше. Но на этом 5-й день подошел к концу. Ну, пейзажи, конечно, ребят, необыкновеннейшие. Настоящий рыцарский зал просто. Вот будет наш камин. Ну, конечно, тут задумка была, что нужно его вообще гнать. Ну, изначально этот человек уже купил стройвариант, как бы такой с полуремонтом. Вон там вход для трубы, видите, то есть можно было поднимать и входить туда уже. Ну, это совсем. Ну, заказчик такой не хочет. Мы сейчас уже сходимся на трубу, идет 3-й ряд. 4 мы должны сойтись и уже будем засверливаться. Смотрите, это идет у нас уже 3-й ряд схождения. Здесь мы срезаем углы и начинаем уже сходиться из фасада. Это 3-й ряд, ребят. Вот. Всего 4 рядами мы сходимся на трубу. Вот. Внутреннее сечение 25 на 25, 27 на 27. Вот приблизительно вот так вот должно у вас получиться. Ну что, ребят, 3 ряда схождения мы сделали. Вот. 3-й только с фасада, именно 3-й. Вот все остальные с боков именно идут 3 ряда. Смотрите, у нас остается ряд до схождения, но у нас труба смещена влево относительно колосников. Поэтому я сейчас эту сторону оставляю уже ровной. И отсюда мы еще по разу сходимся. Отсюда 6 сантиметров, отсюда на 4. И все, мы попадаем 27 на 27, ребят. А вы мерите по факту, как у вас получится. Ну, 4 рядами вы должны сойтись. Если вот у вас будет приблизительная дверка, да, вот у нас она 85 на 62, ее общие размеры. Вот приблизительно в таких размерах у вас должно быть вот такое сечение. Вот. Ну, здесь главное передать суть стройки, вот. Основная информация, чтобы усвоилась, как это все должно быть. А тут, конечно, все это вымерять надо уже будет по факту. Размеры могут слегка отличаться. Ну что, друзья, вот мы сошлись на трубу, да, я вставил задвижку. Вот. Ну все, теперь дело техники, будем поднимать саму трубу, уже выдалбывать дырку, входиться. Единственное, что, чтобы у нас задвижка работала правильно и не блокировала, да, тягу, нам ее пришлось установить по центру, а не сбоку. Ну это в данном случае так. Вот. Потому что если бы труба шла именно вверх, то пофигу, можно было бы и сбоку ставить. А так, поскольку она у нас пойдет в стену, если бы задвижка стояла сбоку, ну она бы блокировала немного бы тягу. Пришлось ставить по центру, поскольку по центру, то мне все же пришлось трубу вывести на центр. Но сама труба у нас немножечко смещена влево. То есть, когда мы уже поднимемся, ну, уже будем по факту выдалбывать дырку, искать, где там этот тоннель, и к нему уже подсоединяться. Вот. Ну, сейчас все уже дело техники. Просто поднимаем трубу, вводим в стену, также поднимаем бока. Начали долбить отверстие под трубу, ребят. Сдох перфоратор. Всего 6-й день себя исчерпал на этом. Что, друзья, идет 7-й день работы. Это вот наша поддувала именно с улицы, конечно, видно слабенько, вот. А вот это вот второе поддувало, и оно уже служит еще прочистным каналом. Вот мы взяли перфоратор в аренду, сейчас пытаемся додолбиться, ну пока что без результата. Но это тоже достается, пока не буду. Вот сюда будут вставлять дверки, соответственно, чтобы не кирпичики выдвигать, а дверками все это регулировать дело. Вот, ну ладно, будем возвращаться в дом, пробовать дальше долбить. Ну что, ребят, пробили мы трубу нашу. Видите, да, как изначально она шла, она немножечко смещена, да. Но мы задвижку все же поставили посередине, трубу увели посередине. Видите, она немножко смещена, но ничего, мы ее так вот, так сказать, немножко наискось загоним туда и все. Ну, мы, блин, некрасиво, если бы мы задвижку сдвинули, сделали бы прямо.
Вот. Просто так закосим ее немного. И на это натягивание никак не повлияет. А на эстетику очень сильно. Да, и смотрите, у нас тут между вот этими двумя стенами, да, это у нас вот забутовка. И там типа была облицовка, может это они придумали потом строить. Короче, ну, суть не в этом. Здесь между ними воздушная подушка. Соответственно, ее нужно заделать. Вот, слева-то и справа можно заложить кирпичиками все. Вверх мы будем закладывать именно базальтовой ватой, хорошенечко все туда запихивать, чтобы туда дым не заходил, и сверху еще замажем это все огнеупорной смесью. Ну, мы пришли к такому выводу, не знаю, может есть какие-то другие методы. Пеной мы не решились, потому что все же дым есть дым, огонь есть огонь, как бы. Вот, базальтовая вата хотя бы огнеупорная. Все, ребят, труба готова. Вот. Есть, конечно, один нюансик. Смотрите, у нас вот та вот стенка идет, да, все боковые, оно нормально, а вот та вот именно, которая на улицу, да, где там кирпичиками заложена, она из облицовочного кирпича, из глубокинского. И здесь может быть чревато последствиями потом при перепаде температуры. То есть все бока стенки в каминах должны быть желательно либо асбестовая труба, либо там всякие металлические сэндвичи делают, либо сейчас уже в наборах металлические хорошие фирменные трубы продаются, либо из забутовочного кирпича. Смотрите, в мангалах я делаю, да, трубы из облицовки. Если просто пожарить мясо, труба, она не успевает прогреться до такого состояния, чтобы произошел перепад температуры и кирпич начал разрушаться. В камине камин используют по много часов, можно и сутки топить, труба, ребят, прогреваются, и тогда могут быть перепады температуры и, соответственно, уже чревато последствия. Ну что, мы человека, конечно, предупредим об этом, вот, ну тогда, если кирпич начнет с той стороны лопаться, то придется ту стенку с улицы чем-то уже декорировать, закладывать, вот, защищать, то есть его. Ну, смотрите, задвижку, да, я отодвинул, шпильку там послабил, запас был и вытянул. Потому что здесь будет откладываться плитка, а потом они уже здесь ручку снимут, подрежут. Также, да, сказали, ну сразу мы это не обговорили, потому что после обговора я уже задвижку выдвинул, потому что потом уже изменить нельзя будет, болт стоит внизу, внутри точнее. Вот, ну топку они тоже будут снимать, потом уже оставлять заново, для того, чтобы сначала обложить плиткой и к плитке уже подойти топкой. Ну, с топкой проблем тут не будет, вот, а с задвижкой уже, если ее сразу не вытянуть, вот, то будет проблема, потому что они так сделали, болт стоит именно сверху. Либо задвижка будет неправильно работать, вверх ногами, понимаете, у нас здесь все правильно закрыть и открыть. Вот, а если сделать так, что болт будет внизу, то все получится вверх тормашками. Тут, конечно, они сделали по-идиотски, если честно. Ну и вот, друзья, мы начинаем входить в наш портал. Вот, тут, как видите, да, немножечко мы подисказили все это дело, потому что, как я уже говорил, все это расположено неправильно, все эти каналы не параллельно, что зольник, что поддувало, что труба, поэтому пришлось уже извращаться по факту. Смотрите, друзья, да, мы входим в трубу, здесь будут расширения, и дабы тут никакой щели и трещины не образовалось, вот мы именно трубу привязываем к стенке. И все это прокладываем на огнеупорную смесь под расширение, как пластилин работает. Вот здесь вот, где труба, это все на огнеупорной смеси, здесь все можно вокруг ложить на цементный раствор. Ну что, ребят, вот мы все приподняли трубу до должного уровня. И сейчас будем ее просто перекрывать. Перекрывать можете использовать там уголки металлические, пластины, там, что угодно, лишь бы была опора, как бы. И все, можно уже будет даже поджигать. И смотрите, что у нас получается. Это вот первое наше перекрытие трубы дырками вверх. Да, вот я еще планировал ряд, и потом уже кирпичом все выровнять. Ну, заказчики говорят, что он уже сильно получается большой. Попросили оставить этот последний ряд. Вот. Еще, конечно, ну, трубу лучше перекрывать двумя рядами. Вот. Но мы нарезали всяких проволочек толстых, все всякое дребедение. Сейчас это все заармируем, зальем, потом еще здесь ляжет сетка металлическая и сверху плитка, никуда оно не денется. Ну вот в данном проекте вот именно вот так у нас получается. Вот у нас 7-й день подходит к концу, ребят. Вот, но заказчик сегодня уже не приедет, проверять будем завтра с утра. Ну вот и все, друзья. Камин в рыцарском зале готов. Вот, ну, честно вам скажу, да, я бы лично бы гнал бы еще бы трубу пошире, прям такое, это что-то изначально и было задумано. Вон дымоход прям вот туда, вот, что прям камин камином был. Ну, заказчик вот хочет оставить именно так. Но
как бы задумывается о этих обсуждениях, чтобы поднять именно туда, но боится, купил дом, он не знает, что там, плитка уже была, он боится, чтобы там была бы не какая-нибудь трухлявая стяжка, чтобы это все туда потом не ушло под землю, понимаете, как бы. Вот, ну, за 7 дней мы справились, ребят, но завтра мы еще подожгем его, проверим, как это все работает. Вот. Ну, опять-таки, да, по поводу трубы я еще говорил, что с той стороны труба из облицовочного кирпича, но у нас два поддувала. Одно идет прям в сам камин, а другое именно заходит в трубу. Вот. Оно будет сосать холодный воздух, труба, возможно, будет и как бы остужаться, да, возможно, там перегрева никакого и не будет, точнее, перепада температуры. Вот. Но все равно по возможности, если делаете трубу камина, делайте либо уже какую-то там железную, либо асбестовую, либо из забутовочного кирпича, но из облицовочного. Именно камин лучше не делать. Ну что, друзья, у нас контрольный запал. Стекла нету. Цепи огня в эфире. Вот, как видите, все тянет ступку. Работа удалась на славу. Вот, друзья, смотрите, костер погас. Сигаретка, да, видно, что дымочек все же тянет все в стопку. Ну что, ребят, вот и подошел к концу на этот маленький проект с камином. Вот. Не забывайте поддерживать видео лайком, пишите комментарии, что вы думаете, можно даже плохие, главное, не матом, YouTube не пропускает. Плохие это тоже хорошо, потому что любые комментарии продвигают мои видеоролики. Вот. Ну, мне интересно услышать мнение разных людей, потому что, возможно, кто-то из свечников делает немножко по-другому. Вот. Ну, ребят, а мы вот здесь начинаем новый проект. Будет тоже еще печной комплекс с коптилочкой. Вот, но это уже будет в следующем видеоролике. Вот. Смотрите, мы уже, кстати, собрали, ребят, 600 рублей, да, в благотворительный фонд наш на новую видеокамеру. Ну, главное, чтобы темп инфляции не опережал наши благотворительные взносы. Вот, значит. Так что, если все же у кого-то еще желание будет оставаться, поддержать канал, вот, ну, первая наша цель это купить хорошую видеокамеру. Можете хотя бы 100 рублей скинуть. Вот, номер, привязанный к Сбербанку, я оставлю, ребят. Это вот просто, если, да, вот хотите поддержать канал, чтобы у нас улучшилось качество. Что касается, если, как бы, я даю подробнейшие порядовки, я не пытаюсь что-то утаить, с кого-то что-то вытянуть каких-то денег, ребят. Но если вы все же решите строить свой какой-то там камин или барбекю комплекс, и вам нужна будет постоянно моя онлайн помощь, вот, вы можете меня просто отблагодарить 1000 рублями, вот, и я буду, то есть, в неограниченном времени вместе с вами хоть до конца жизни. Ну все, ребят, этот видеоролик подходит к концу, ожидайте следующий. Не забываем поддерживать лайками, писать комментарии. Все, я с вами прощаюсь, до новых встреч.